В общем, братва, даю вам совет бесплатный, чтобы вы не ошибались при выборе покупки. Честный совет, благородный, братья. Вот смотрите, вот это есть Hyper Powerbank 20 000 мА. А есть еще Harper, как бы вообще другая фирма. Перед этой фирмой я покупал как раз вот эту плохую фирму Harper, беспонтовую. Вот, сейчас я покажу. Вот если видно, вот эта фирма. Она вообще беспонтовая, Harper. Я ее вернул обратно в связной за 1000 с чем-то покупал. Она мне говорит, не, я не буду ее возвращать. Я говорю, верни ее нахер обратно, мне нахер не нужен. Хотя бы 1000 рублей, дай остальные себе ставь, говорю. И она тогда уже вернула, согласилась. И после нее я купил вот этот Hyper. Тоже на 20 000 мА, как и вот этот. Просто ради вот этого цифрового дисплея я его покупал. Вообще я хотел вот этой фирмы. Именно вот этой фирмы Rivacase. Потому что вот я сначала купил вот беспроводную зарядку. Вообще за копейки я его взял. За 100 рублей, по-моему. Я в шоке был. Пацан говорит, да, я тоже хочу. Я говорю, пойдем, поехали. А уже, раскупили все. И загорелся, думаю, этой же фирме. Вот Rivacase куплю. И зарядку Powerbank. Ну, отзывы писали, что он резко падает. Через полгода у него емкость почти чуть ли не 2 раза падает. Я его больше не стал брать. Ну, в смысле Powerbank. Этот я оставил беспроводную зарядку. Вот этим зарядным, вот этим Powerbank я зарядил 6 раз. Вот этот телефон, 3000 мА. 6 раз. А вот то, что я показал, Harper вместо Hyper зарядил с этого, который я вернул обратно в связной, всего лишь 3 раза зарядил. 10 000 с копейками получалась там емкость. Здесь получается 20 200 мА. Если верить вот этому USB-тестеру, я заряжал вот этот Powerbank с розетки, и он вкачал в себя 20 200 мА. Вот и судите сами, братва. Реально в натуре выдает больше нормы. Хоть и копейки, 20 200, но больше даже нормы выдает. Советую, вы не ошибетесь. Не покупайте в Алиэкспресс. Это я в Ситилинке купил за 1300. Тут тоже вот этот за 1000 с чем-то покупал, который вернул Harper вместо Hyper. Их две как бы чуть-чуть они отличаются. Этот Hyper, тот Harper. И он даже и небольшой как бы. Если ты купишь 30 000 мА, тоже твои штаны будут падать от этого веса. Особенно спортивки, если у тебя ремня нету на каких-нибудь строгих штанах или там джинсах. В общем, нормальный аппарат. Мы часто путешествуем, и в поездах мы очень много зарядных устройств вот таких сожгли. Потому что они работают с переменного тока, а в поезде постоянный ток. Вот из-за этого и сгорают зарядные устройства. Это надежное устройство, нормальное. Выдает. Кстати, здесь 2 мозга стоит, 2 процессора на каждый выход. Если ты будешь заряжать, допустим, видишь 5-18 вольт, вытаскиваешь его и, допустим, когда всовываешь другую зарядку, вольтаж не падает, и сила тока, емкость, амперы тоже не падают. Вот так вот, не ошибайтесь при выборе. В Алиэкспрессе все подделка, там ничего не стоит покупать. Покупайте либо в Ситилинке, либо в МТС, либо там в связном, там вроде оригиналы продают.